Да, мы отрабатываем спасение утопающего с помощью плав средств на необходимым оборудованием утопающий пошел купаться он пошел купаться он забыл за уже нарушил правила То есть, видит Спасибо. человек подает Зона достигаемости, он за него хватается, чаще всего из опыта он хватается либо так, либо хватается так, и он просто буксирует берегу вот так, и он может ну, лучше всего он уже плывет, он уже не тот. Если человек без сознания, то его возможно завязать кольцо. Спасательный круг, который достаточно большое сопротивление делает. Соответственно, мы не затрачиваем э, лишнее время для того, чтобы до, доплыть до, э, ну, как бы, до человека, которому... ...или влево. И после, э, удалить, взять бинт, вот, намотать на палец. наматывается на палец, на или платок, или бинт, наматывайте на палец. Вот и очищайте ротовую полость. Там может быть ракушки, песок. и одновременно выбрасываете и один пал, и второй. Ну вот, видите, на порядок дальше работа с концом Александрова. Просто одевает, о, вот, одевает и вот получается его тащит, скажем так, либо так, либо уже, либо вот так получается. Но ну, под руки лучше всегда. Старший викладач методич навчального пункту навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Мирус служби цивільного захисту Мельничук Олександр Сібер. У зв'язку з збільшенням загибелі на воді, на водних об'єктах області, навчально-методичним центром організовано проведення практичного відпрацювання навчання плавців-рятувальників рятувальних постів. Сьогодні ми відпрацювали практично зі слухачами групи вправи рятування на воді за допомогою моторних плавзасобів, за допомогою підручних рятувальних засобів. Було представлено макет рятувального поста, де перелічена документація поста, оснащення поста. Слухачі мали змогу практично відпрацювати вправи з рятувальною мотузкою, рятувальним колом та кінцем Александров. Начальник інженерно-транспортної частини аварійно спасательного отряду спеціального назначення Головного управління государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Николаевской области. Капитан служби цивільного захисту Яков Станіслав Юрійович. З Плением літнього періоду збільшився рост загибелі людей на водних об'єктах. Тому каждый раз мы проводим такие мероприятия, как сегодня. На данный момент мы проводили на пляже «Стрелка» такие мероприятия более обширные. Собираются личный состав и начальники подразделений по спасанию людей. Показывалось все плавзасобы и оборудование, которое необходимо для спасания людей. Ну, так же самое сегодня, так же самое, так как рост гибели людей очень высок сейчас, то мы по мере возможности более чаще подходим к этому проблеме, и проводим такие практические занятия с личным составом. Меня зовут Царенко Никита, я представитель Федерации подводной деятельности и спорта Николаевской области. Тренирую ребят по такому виду спорта, как ватлон. Это подводная борьба в ластах и в басках. Спасатель в первую очередь должен быть физически подготовлен, психологически настроен на то, что он не должен растеряться. И должен э, как можно быстрее добраться до утопающего и вытащить его на, на сушу.